Всем привет, дорогие друзья! Сегодня с вами я и ночью. Сегодня мы играем в моторный код. Я еду на первое поле на таком вот газике. Я немного приболел, поэтому ролики так долго не выходили. Так, сейчас мы едем на первое поле. Если видео неожиданно кончится, то да, у меня просто проблемы с памятью на телефоне. Я сам не понимаю, что у меня происходит с памятью. Я уже третий раз пытаюсь записать ролик, думаю, сейчас получится. Если выключится, то извините, пожалуйста. Обгоняем. Поставим контроль. Аккуратно, лобовой! Я только что такой жесткий дрифт зашел. Ну, я, короче, в дрифт вот так зашел, рулю. Ну, прикольно было. Сейчас едем. Машина, у меня еще скин прикольный. Ну, такой чисто. Раньше в СССР такой скин был. В СССР, короче, такие раньше были, ну, типа такая одежда раньше в СССР была. И типа такие чисто крутые пацаны с района одевали, такие вообще классные. И я вот так решил переодеться. Короче, так, я не понимаю, как просто тут. Блин, в этой вот моторной боте мне вот немного, ну, мне кажется, что-то нереалистично ехать 90 по полевым дорогам. Типа это же ненормально как-то. Ненормально. Полевые дороги еще как он прям вот, типа они решили перенести машины из СССР, типа всякое такое из СССР сюда. Но они не перенесли все. Раньше тут не было как бы пятой передачи, не было. Ну хотя зачем из-за одной машины, из-за хотя бы из-за двух, там, не знаю, изменять коробку передач, скорее всего так вот будет. Но тут не жалко, нельзя в свой дом зайти как бы. Тут типа просто работаешь, нету как бы типа плюс. Я понимаю, может там было. Типа, чтобы можно было квартиры, там, свой дом были, чтобы был свой дом, там, и платили бы побольше. Допустим, ты сервер загружаешься, едешь в Адрин, уже 30 тысяч получил. А тут тебе надо ехать до Адрина и обратно. Это как-то не знаю. Допустим, на автобусе написан маршрут, типа, допустим, Серпов, Карнуково, Яманкаш, Елсы, Парандай, Яманкаши, написан маршрут. И теперь еще обратно ехать по этому же маршруту. Меня вот это взбесило на автобусе. Я просто взял как-то, не знаю, меня это взбесило, короче. Ну, подбешивает. Может, кстати, с Костюки приезжать. По сетке прикольно играть. Вот тут по сетке прикольно играть. Тут все пишут АМ действия, типа АМ слэш-ми действия пишут. И у них, ну, слэш-ми пишут, и у них как бы типа действие, что ты сделаешь именно. А если просто написать действие, то это будет белым шрифтом. А так действие серым шрифтом.